Как увеличить КПД камина? Подобным вопросом задаются владельцы каминов, которые желают получить больше от своего отопительного оборудования. Эффективность каминной топки можно повысить несколькими способами. Правильно эксплуатировать камин, использовать новые виды топлива, купить наконец-то топку с эффективным горением, ну и установить дополнительные устройства, контуры, накопители, каминные двери. Рассмотрим основные из них. Первое. Не забывайте убирать золу. Это нужно делать постоянно, соблюдая осторожность. Используйте для этого металлический совок и ведро. Не ставьте ведро с неостывшей золой на деревянную и другую огнеопасную поверхность. Второе. Ежегодный осмотр и чистка камина и дымохода. Передача тепла уменьшается в 2 раза, если есть хотя бы 2,5 мм золы и пепла. Очищая дымоход, вы избавляетесь от криозота. Криозот – это побочный продукт сгорания дров, который оседает на стенках. Криозот легко воспламеним, и если не чистить дымоход, это приведет к пожару. Третье. Закрывайте заслонку. Когда не используете камин, заслонку нужно закрывать, иначе теплый воздух из комнаты будет уходить в дымоход. Со временем она деформируется и становится менее эффективной. Если такое произошло, демпфер лучше заменить. Четвертое. Используйте сухие дрова. Если дрова будут влажные, то часть тепла уйдет на выжигание влаги. Нужно хранить поленья в течение 6-9 месяцев, чтобы использовать их в качестве дров для камина. Пятое. Новые виды топлива. Ранее камины топились в основном дровами и углем. Но реалии жизни заставили задуматься об окружающей природе и эффективном использовании ресурсов, огромное количество которых в буквальном смысле вылетает в трубу, не принося желаемого результата. Альтернативой стали палеты и гранулы, которые гораздо экологичнее и горят при более высокой температуре. Ну и, наконец, шестое. Вместо открытой топки используйте стеклянную дверь для камина, изготовленную по индивидуальным размерам вашего проема. После закрытия открытого проема прозрачной стеклянной дверцей КПД камина увеличивается. Данный факт подтверждают многочисленные наши заказчики и печники, с которыми мы сотрудничаем. На видео вашему вниманию представлена дверь каминная прямоугольной формы с арочным просветом. Посадочные размеры 440 на 470 мм. В нижней части расположена регулируемая поддувало, декор-косичка, ручка с поджимом цилиндрической формы. Подобного плана ручка удобна в эксплуатации, так как она сочетает в себе одновременно ручку, засов, плотное закрывание. Мы используем жаропрочное стекло толщиной 4 мм. и выдерживающее нагревание до 1000 градусов. Для изготовления конструкции применяется листовая сталь и профили с толщинами от 4 до 8 мм. Для окрашивания и защиты от коррозии мы применяем термостойкую краску. Патина при нанесении создает эффект потертости и старины, придает глубину изделию через акценты на выступающих частях и оттенение закруглений. Формула Церта на кремнеорганической основе сохраняет внешний вид покрытия термостойкой патины и при нагреве до 700 градусов. Базовым слоем для термостойкой патины выступает термокраска Церта до 900 градусов. При первичном нагревании происходит лучшая адгезия краски с металлом. Упаковка для отправки осуществляется в пенопласт, стрейч, картон. При отправке оформляется страховка груза и заказывается жесткая обрешетка в транспортной компании. В диалоге с менеджером скажите, что вы с канала Никуйня, и получите персональную скидку. Если у вас появились вопросы касаемо наших изделий или вы желаете оформить заказ, обращайтесь, мы всегда рады вам.